миллион и вас. Нас тьмы и тьмы и тьмы. Попробуйте, сразитесь с нами. Да, скифы мы, да, азиаты мы, с раскосами и жадными очами. Для вас века, для нас единый час. Мы, как послушные холопы, держали щит между двух враждебных рас, монголов и Европы. Века, века ваш старый горн ковал и заглушал грома, лавины, и дикой сказкой был для вас провал и Лиссабона, и Мессины. Вы сотни лет глядели на восток, копя и плавя наши перлы, и вы, глумясь, считали только срок, когда наставить пушек жерла. Вот срок настал, крылами бьет беда, и каждый день обиды множит, и день придет, не будет и следа от ваших пестумов, быть может. О, старый мир, пока ты не погиб, пока томишься мукой сладкой, остановись, премудрый, как Эдип, пред сфинксом с древнею загадкой. Россия-сфинкс, ликуя и скорбя, и обливаясь черной кровью, она глядит, глядит, глядит в тебя, и с ненавистью, и с любовью. Да, так любить, как любит наша кровь, никто из вас давно не любит. Забыли вы, что в мире есть любовь, которая и жжет, и губит. Мы любим все, и жар холодных чисел, и дар божественных видений. Нам внятно все, и острый гальский смысл, и сумрачный германский гений. Мы помним все, парижских улиц ад, и венецианские прохлады, лимонных рощ далекий аромат, и Кёльна дымные громады. Мы любим плоть, и вкус ее, и цвет, и душный смертный плоть и запах. Виновны ль мы, коль хрустнет ваш скелет в тяжелых, нежных наших лапах? Привыкли мы, хватая под усы играющих коней ретивых, ломать коням тяжелые крестцы и усмирять рабынь строптивых. Придите к нам, от ужасов войны придите в мирные объятия, пока не поздно, старый меч в ножны. Товарищи, мы станем братья, а если нет, нам нечего терять, и нам доступно вероломство. Века, века вас будет проклинать больное позднее потомство. Мы широко по дебрям и лесам перед Европою пригожей расступимся. Мы обернемся к вам своею азиатской рожей. Идите все, идите на Урал, мы очищаем место бою стальных машин, где дышит интеграл, с монгольской дикою ордою. Но сами мы отныне вам не щит, отныне в бой не вступим сами. Мы поглядим, как смертный бой кипит своими узкими глазами. Не сдвинемся, когда свирепый гун в карманах трупов будет шарить, жечь города и в церковь гнать табун, и мясо белых братьев жарить. В последний раз опомнись, старый мир, на братский пир труда и мира, в последний раз на светлый братский пир взывает варварская лира.